Ремонт дорог активно продвигается в округе, все пути в села краевого подчинения. И в этом году первыми стартовали изменения в направлении Пуциловки. В планах бригад восстановить без малого 9 километров полотна. Здесь задействовано, получается, 3 экскаватора. Один из них тяжелый, 2 колесных, это более мобильные. Потом задействовано 3 самосвала по месту, которые работают, подвозят материал и увозят плохой материал. Плюс при этом еще у нас завозится 10 самосвалами скальный грунт на склад. И со склада в дальнейшем заводится уже в дорогу. Также в работе грейдер и 2 катка. Участок ремонтируют краевые специалисты. Не скрывают, объект достался непростой. Ведь дорогу не делали много лет и предстоит практически полное восстановление пути. Для этого равномерно уложат слой скальника толщиной 30 сантиметров. Затем еще 24 сантиметра выравнивающего полотна. И только потом асфальт, черновой и основной слои. Сейчас работы идут рядом с Борисовкой. Этот ремонтный участок оказался самым проблемным. Местами дорога стала ниже обочин. Из-за постоянной влаги полотно превратилось в сплошную полосу пучин. Именно здесь техника трудится 2-ю неделю. Экскаватор делают глубокую канаву вдоль проезжей части. Также на всей протяженности ремонтного пути уложат 4 водопропускные трубы. Это еще одна мера для того, чтобы дорогу не затапливало. Уже проведена частичная замена грунта. Местами дорога оказалась непригодной для восстановления и пришлось срезать слои. Здесь, получается, постоянно подтапливаемый участок идет. И поэтому большие кюветы для того, чтобы воду собирать в кюветах и через водопропускные трубы сбрасывать на другую сторону, на более низшие участки. В общем, проезжая часть станет выше на 70 сантиметров. Увеличат и ширину. Будет асфальтированное 7-метровое полотно, плюс обустроенные обочины. Этот же застройщик установит знаки и нанесет разметку на дороге, которая ведет в несколько населенных пунктов – Пуциловку, Улитовку, Богатырку и Алексей-Никольскую территорию. Жители, конечно, очень довольны. Долго мы эту дорогу ждали. Вот я работаю 16 лет уже в администрации. И вот 16 лет мы и писали, и задавали вопросы и депутатам, и нашим начальникам, для того, чтобы эту дорогу асфальтировали. К концу ноября объект должны сдать в эксплуатацию. Таковы условия контракта. И это лишь первый этап. В 2020-м асфальт уложат с 7 по 15 километр дороги Доброполе-Никола-Львовская. Также до холодов этот подрядчик приступит к ремонту участка трассы в стороне Боголюбовки. Ольга Муравьева, Игорь Антонов, Телемикс.